Вы на моем канале Зире Рахимова. И я вам сегодня покажу, как сделать кошелек из бумаги с двумя отделами. Ладно, нам понадобится бумага. Просто бумага, без ничего. Ладно, пошли делать. Мы идем, сейчас возьмем бумагу. А4 можно взять, или А3 там, ну любую бумагу можно взять. И сейчас мы пойдем делать. Я когда-нибудь сделаю из трум-трум что-нибудь. Ну а пока что я сделаю кошелек из бумаги. Так, вот. Берем бумагу, как я уже сказала, и начинаем ее складывать. Сейчас, подождите. Я одной рукой держу камеру, и одной рукой я, наверное, смогу сделать или не смогу. Сейчас. Сгинаем бумагу. Сейчас покажу вам. Я не знаю, как положить камеру даже. Надеюсь, сейчас вам будет это видно, как я делаю. Сейчас я положу камеру. Надеюсь, вам видно. Берем бумагу и складываем ее пополам. Ровно, чтобы получился красивый кошелек. Согнули. Теперь раскрываем. У нас такая полоса, да? И теперь берем и сгинаем по-другому. Сгинаем уже вот так вот, по-другому. Сейчас я согну. Вот мы согнули. Теперь обратно раскрываем. Получилось у нас вот так вот. Потом берем и сгинаем углы. Углы сгинаем мы вот так. Сейчас я согну. Все 4 угла сгинаем вот так вот. Ну не до конца, да, вот это. А вот так вот оставляем вот это чисто. И 4 угла так сгинаем. Ровно. 2 угла я уже согнула. Сейчас нижние углы согнем. Вот эти. Согнем мы сейчас. Должно получиться вот так вот. Потом берем вот эти острые углы и их не до конца, до вот этой вот, до вот этой, оставляем место. Примерно вот так вот, смотрите. И тут оставляем. 2 угла этих надо так согнуть. У вас получилось вот так вот сделать? А сзади похоже на восьмиугольник. Да? Потом берем
вот эту и сгинаем до вот этой полосы. Смотрите, вот. Вот так. Сейчас я согну вам и покажу. Вот, у вас было так вот, и сгинаем вот так вот. Два угла. До вот этой линии. У вас получилось согнуть, чтобы получилось так. Потом берем лист и этот лист переворачиваем. Вот так вот перевернули. Потом эти углы надо, вот эти углы надо согнуть до вот этой полосы. Сейчас я вам согну. Вот, берем и сгинаем вот так вот. И второй точно так же мы согнем. Должно получиться вот такой квадратик. А сзади так. Потом берем и вот так вот складываем. Получился такой прямоугольник. Вот, раз отдел и два отдела. Два отдела у нас получилось. Потом вытаскиваем из какого-нибудь отдела кармашек. Вытаскиваем. И так закрываем. Можно туда положить деньги, там мелочь. Сюда я ложу бумажный, а вот сюда я ложу всегда мелочь. А вот это можно заклеить или... Ну, заклеить можно, чтобы не мешалось. И у нас получился кошелек. Мы можем его украсить. Сейчас я его украшу быстренько и вам его покажу. Хорошо? Там я положу уже мелочь. Сейчас, подождите, у меня уже такой кошелек есть. Ну ладно. Всем пока, подписывайтесь на мой канал и пишите в комментариях, что вам еще показать. Ставь лайк. Всем пока-пока. Пока-пока.